प्रेमानंदे हरि हरि बोल। हिंदी बोलो, आपने इनसे बोलो, हिंदी बोलो, आपने इनसे बोलो। नरसिम्हा इंग्लिश बोलो, नरसिम्हा हरि बोल, हरे कृष्ण हरे कृष्ण राम राम हरे हरे। सर्वप्रथम मेरे गुरुपाद पद्म नितलीला प्रविष्टम विष्णु पादष्टोत्तर शत श्री श्री श्रीमद् भक्ति श्री रूप सिद्धांत गोस्वामी महाराज जी के चरण कमल में अनंत कोटि संग दंडवत प्रणाम करता हूँ। तत्पश्चात मेरे शिक्षा गुरुपाद पद्म नितलीला प्रविष्टम विष्णु पादष्टोत्तर शत श्री श्री श्रीमद् भक्ति वेदांत श्रीला नारायण गोस्वामी महाराज जी के चरणों सरोज में श्रद्धा पुष्पांजलि अर्पण करता हूँ। उपस्थित समस्त त्रिदंडीपादगण वैष्णव वैष्णवी सभी को मैं यथायोग्य प्रणाम करता हूँ। हरे कृष्ण। हम लोग गुरु वैष्णव के अनुगत्य में श्रीधाम वृंदावन под руководством гуру и вайшнавов мы совершаем Раджамандала Парикраму. Место, в которое мы прибыли, называется Вихарван. Вриндаван Дхам — это не обычная земля. Да, корона сейчас уничтожила все вокруг. Каждый год мы совершали парикраму. Так много людей из различных стран приезжало, но в этот год особенная милость Гурудева, что после нашего храма никакие храмы больше не совершают парикраму в этот год. Это милость Гурудева, что мы до сих пор совершаем парикраму. Также это милость благословения Мадхва Махараджа, Бон Махараджа, чтобы сохранить эту традицию под руководством Гурудева, мы совершаем эту парикраму. И с их милостью, их благословениями мы совершаем эту парикраму. Джай. इसलिए ये वृंदावन धाम परिक्रमा करना कोई साधारण बात नहीं। ये वृंदावन धाम की इतने महिमा है। Это не какая-то обыкновенная вещь совершать парикраму. Шри Прабхананда Сарасвати Пад говорит: श्रीमात पराग परमाद्भुत वैभवाया। श्री प्रबोधानंद सरस्वती कहते हैं ये वृंदावन धाम की इतने महिमा ये बिहार बन की बोले जहाँ पर Он описывает, насколько прославлен Вихарван, что даже
Брахме не было разрешено войти в него. जहाँ पर पितामह ब्रह्मा, जहाँ पर पत्थर जन्म लेना चाहते, Даже Брамха, он хотел принять рождение как камень, даже не во Вриндаване, а за пределами, где жили люди внекастовые. Он хотел принять такое рождение. А сам Шанкара, кто йоги Махайоги, сам Шанкар также принимает форму гопи. Но гопи, они раскрывают его сущность, кто он такой, и выгоняют с танца расы. Поэтому он выполняет роль охранника танца расы. А Удхавджи, он в форме деревьев, листьев, лиан, он остается во Врадже. Тот, кто лучший, один из дорогих друзей Кришны, ты самый мой дорогой. Удхав говорит Кришна. Даже мой брат Баладев, даже мои собственные сыновья не так дороги мне, потому ты Удхав. Поэтому Удхав принял форму деревьев, лиан, Алакшми. Она обитает на Вайкунтхе, и там она совершает аскезы, чтобы войти во Вриндаван. И мы под руководством Гуру Вайшнавов мы совершаем парикраму той самой Дхамы, только по милости Шрила Бхактивиданта Нараяна Госвами Махарадж, но только его благословениями. तो भक्ति वेदांत श्री नारायण गोस्वामी महाराज की। इसलिए हम लोग परिक्रमा करते करते अभी जहाँ पर हम लोग उपस्थित हुए हैं, ये स्थान का नाम है। Так мы совершаем парикраму, и место, которое мы прибыли, Бихарван. Бихар — это то место, где Кришна наслаждается. Гурудев, Махарадж, вот там вот сидели, там была кунджа. Постепенно все леса были срублены, но до сих пор это место охраняется святыми, которые здесь живут во времена Шри Кришны. Здесь совершались лилы, когда Кришна пас коров, и также здесь был тамал, кадамба, деревья росли. И какой-то тамал врикши, тамал 3, дерево, оно черное, как Кришна, а кадамба белое, как Радхика. Как Радха и Кришна, они супружеская чета, и также мы можем видеть черное белое дерево. Шрила Гурудев — это Рамана Манджари. Он в своей ситха-сварупе, особенно вот здесь, он сидел в этой роще. Гурудев сам находился в этой роще. जैसे राधा रानी कृष्ण जैसे कुंज कुंज में कंदरा कंदरा में जैसे Кришна совершали свои игры в рощах, в пещерах, а также Шрила Гурудев пытался нас вызвать такую же стимуляцию, поэтому Гурудев он снимал одежды и купался в пыли этого места, потому что вот эта пыль, вот эти частички пыли, они очень особенные в этом месте. Не каждый может осознать все секреты деревьев, листьев Вриндавана. Везде все помянуют о Радхе, Радхе. Это место называется Бихарван. Иногда с мальчиками, пастушками, иногда с Раджа Гоби Кришна здесь наслаждался. А кунда, это называется Вихара Кунда. Кришна вместе со своими друзьями, иногда вместе с Гопи, наслаждался в этих кундах.
कभी कृष्ण बनते थे चोर, कभी राधा रानी बनती थी चोर। जब कृष्ण चोर बनते थे इतने में иногда искал, иногда Радхика становилась воришкой. श्री जोग माया, विशेष करके А Кришна, он был в роли полицейского, а Радхика пряталась от него. Вринда Деви, которая всегда помогает в лилах Кришны. Есть 4 типа лотосов. Красный, белый, голубой. И среди этих лотосных цветов есть желтый цветок. И это сама Радхика, цвет тела ее, золотой цвет тела. तपे हुए जैसे सोने का रंग, राधा रानी जाकर के उसको अंदर में अपना मुंह Так Шримати Радхика, она пряталась चंद्रमुखी है राधा रानी, таким образом, чтобы ее лицо было направлено к небу, и таким образом, как голубой лотос и желтый лотос, они смотрят друг на друга. И Шримати Радхарани ищет и прячется от Кришны, а Кришна ее ищет повсюду. Говорит: о, Радхика, где же ты? И я проиграл, пожалуйста, выходи из золотых лотосных цветов. И тогда иногда Радхика начинает искать Кришну, а Кришна прячется от нее. А Кришна, он голубого цвета, поэтому он прятался в голубых лотосных цветах. भगवान के शरीर में 8 कमल, भगवान के शरीर में नेत्र कमल, हस्त कमल, चरण कमल, существует 8 лотосов на теле Кришны. जब कृष्ण छुप जाते तो अभी राधा रानी ढूंढती थी, अभी राधा रानी को भी नहीं मिलता था, बोलती थी Таким образом, Радхика ищет Кришну, а Кришна прячется в голубых лотосах. कुंड जहाँ पर कृष्ण रास को बाद में जिस कुंड में कृष्ण विहार करते थे, जहाँ पर, इसलिए ये स्थान Также Кришна здесь совершает водные игры. Здесь это место Вихарван. सखियों को साथ में विहार करते थे. Вместе с Саками и Саки он здесь наслаждается. अपना दिव्य नेत्र में अपना घर में В это время в Раджагопе दर्शन करते हैं कृष्ण कैसे своими трансцендентными глазами видят эти лилы, находясь в своих домах. И они повторяют святые имена, святое имя Шри Кришны, сидя у себя дома и видя трансцендентными глазами все, что происходит здесь, на Вихарване. इसलिए गोपियां अपना दिव्य नेत्र से दर्शन करते हुए वर्णना करते हैं Гопи своими трансцендентными глазами все это лицезреют. कृष्ण के सर के ऊपर में मयूरपंख है. बोले मयूरपंख क्यों लगाते हैं? А какова форма Кришны? Кришна имеет павлинье перо в своей голове, а на этом пере написано имя Радхарани. И Кришна носит имя Радхарани на своей голове. И проповедует по всему Враджу славу Шримати Радхарани. И также और बिजली चमके घड़घड़ घड़घड़ शब्द हो, तभी क्या होता है? ये मयूर नृत्य करता है. Также павлины, они брахмачарья. कृष्ण का शरीर श्याम रंग है. И когда начинается шторм, дождь, कृष्ण जब बंसुरी बजाते हैं जैसे घड़घड़ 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 शब्द है, इतने में मयूर तो देख करके Кришна начинает танцевать. Когда Кришна поет, то в это время все павлины начинают танцевать. Когда кто танцевает, мы обычно им деньги даем таким образом. И поэтому павлины думают: о, Кришна так красиво поет на флейте, я должен ему что-то предложить. И поэтому у меня есть только павлиньи перья мои на хвосте. Поэтому он предлагает им то, что есть. Поэтому это павлинье перо, это подарок любви. Кришна его носит на своей голове.
एक तरफ में सूरज Когда появляется बारिश радуга होना, на दूसरे небе, तरफ में देखना ये इंद्रधनुष बढ़ता है। मयूरपंख это में означает, что идет इंद्रधनुष и जैसे, дождь, कृष्ण का и कैसे कैसे в то же एकदम время काला солнечные रंग лучи जैसे, падают. मानो इसका И мы можем उल्टा видеть, что तरफ में इनका волосы Кришны मयूरपंख में темные. ये इंद्रधनुष В है। это время इसलिए राधा गोपियाँ павлинье कहती हैं, перо, оно बराहा как पीडम, это радуга, बपु। भगवान का स्वरूप कैसे है? украшающая शंकर जी голову Кришны. नटराज है और कृष्ण कौन है? नटवर। नट मतलब Шанкара, शंकर, он वर самый मतलब лучший शंकर из का всех जो танцоров. पति। बोले शंकर का पति कैसे बने? А बोले कृष्ण जब रास Кришна, करते он हैं, शंकर जी गोपी बन Господь करके Натараджа, गोपीश्वर то महादेव есть रूप Шанкара. И में когда रास Кришна करने दर्शन совершает करने танц जाते हैं, расу, अभी Шанкара गोपियों का появляется в образе कृष्ण Гопишвара जो है। Махадева. इसलिए कहते हैं, ये कौन कृष्ण कौन है? नटवर है। Итак, इसलिए Кришна शंकर становится जी सोचते थे सबसे बड़ा नाचने वाला मैं हूँ, मेरे से कोई सुंदर Итак, नृत्य Шри नहीं कर Нантарадж, सकते। он लेकिन король कृष्ण जब всех कालियों का танцоров. स्वर पर नृत्य Но किया, Кришна, देख когда он танцует हम तो सोच रहे थे हम तो सबसे सुंदर नाचने वाले, на капюшон на головах लेकिन सर पर कौन नृत्य कर सकता है? змеи, सारे देवता लोग भी Ананта ऊपर करके शेша, सुंदर वाद्य बजा रहे थे, लेकिन बाजा नहीं बजा पा रहे थे। на головах कृष्ण змеи Кали, इतने एक सर से दूसरे से तीसरे, то тогда ऐसे Шанкара, नृत्य करते थे он कृष्ण। इसलिए восторгается этим танцем. И он नटवर никогда, он восхищается и никогда не может повторить тот же самый танец, который исполняет Шри Кришна. जब सखाओं को साथ बस्ती को साथ में चलते हैं, कभी इधर लेकर के इधर, कभी इधर से इधर, और कन्यर फूल देखे हो वो ऐसे होता है। कृष्ण जब नंद भवन में होता है ना, अभी गोपियों को तो बोल नहीं सकते राधा जी को, आज हम इधर गैया चराने जाएंगे, बा इधर कुंज बनेगा। Тогда Кришна, он хочет позвать всех своих гопи, но он находится с своими друзьями, с Нандабабой. Тогда что он делает? Он использует цветы, чтобы показать гопи, куда им нужно пойти, чтобы встретиться с Кришной. काले रंग के और उनका शरीर में जो पीताम्बर है, Кришна, он темного цвета, राधा रानी को प्रति विशेष प्रेम को प्रकाश करते हुए свои питамбары он показывает великую любовь по отношению к Шримати Радхике, потому что она золотого цвета. И он носит ее на груди, а прекрасная гирлянда, которая из 5-7 цветов состоит, он тоже носит на своей груди. А еще он играет на флейте прекрасным образом. И Радхика думает, что я не хочу в следующей жизни оставаться Радхикой. Я хочу стать флейтой. Посмотрите на удачу этой флейты. Иногда она на губах, иногда она в руках, иногда она на талии. Кришна никогда ее не покидает. Нужно спросить у Пурнамаси, какой скилл соблюдала эта флейта, что она всегда находится рядом с Шри Кришной. Я хочу родиться этой флейтой в следующей жизни. लेकिन हमारे अधिकार को ये बंसुरी जोर जबरदस्ती हमको दिखा करके, अंगूठा दिखा करके कृष्ण का सारे अधर रस को कौन पान कर रहा है? ये बंसुरी पान कर रहा है। И эта флейта, она нас дразнит и спевает весь нектар с губ Шри Кришны. Губы Шри Кришны, они обычно красные, но когда он играет на флейте, они становятся синими, потому что флейта забирает весь нектар с губ Шри Кришны. दूसरा गुण किया बंसुरी में, कहते हैं कृष्ण जैसे चाहते हैं उसमें वैसे ही बजती हैं। अगर हमारे अंदर में अगर ये दो गुण आ जाए ना, हृदय को अगर खाली कर दे, लेकिन हम तो Кришна, у флейты есть качество, что она исполняет все желания Шри Кришны. Если мы очистим свое сердце, тогда Кришна будет играть с нами, как он играет на флейте. И гопи говорят, что весь нектар испила эта флейта. Когда Кришна совершает бихар, на этом бихар-ване, इसलिए कृष्ण जब थोड़ी सी बड़े होते हैं, जब कृष्ण चलते हैं, उनका चरण वृंदावन धाम में पड़ने पर कृष्ण का चरण में 19 चिन्ह है। इसलिए वृंदावन धाम
अपना हृदय में कृष्ण का चरण को धारण करते हुए, उनके चरण में जो 69 चिन्हों को धारण करते हुए अपना जीवन को धन्य मानती हैं। находится стопа Кришны, Вриндаван, Дхам, в свое сердце принимает. И земля, она себя считает такой удачливой. Что это за трава? Это трава, как... Она тоже очень удачлива. Гирираджа Гавардхан. जब वृंदावन धाम में प्रवेश करते हैं, सखा लोग कृष्ण की дарует нам землю, и Кришна наступает по его земле, वृंदावन धाम में प्रवेश по его телу. यहाँ पर एक खेलन वन है पास में। ये खेलन वन में यहीं पर कृष्ण राधा जी को साथ में खेलते थे। खेलते समय अभी उनका जो सास और ननंद कौन है, जटिला और कुटिला। जटिला मतलब क्या, Кришна с Радхикой, они играли в одном месте, и приходит, и Джатила и Кутила всегда Радхику донимают. Почему? Куда ты идешь? Почему ты так поздно? И они постоянно таким образом оскорбляют Радхику. И она, называя причину, что пойдет продавать молоко, она встречается с Кришной. И Радхика жалуется, что Джатила Кутила, они... कृष्ण बोले कोई चिंता मत करो, पूरा ब्रज मंडल में मैं स्थापन कर दूंगा। अगर ब्रज में कोई एक सती हो तो कौन है सती? श्रीमती राधा रानी। इसलिए कृष्ण ने बहाना बनाया। क्या बहाना? सर दर्द और बुखार की बहाना बनाया। Итак, Кришна, он говорит, что он находит причину, что как будто бы у него болит голова. Но Нанда Махарадж не смог его вылечить, и она теперь на массе, она помогает во всех, что если самое целомудренное пронести горшок в голове, который проколот в 1000 местах, у него 1000 дырок. Это возможно, что за женщина может пронести горшок 1000 дырок в нем, отверстий, и вода не будет вытекать. Вначале Джатиле и Кутиле дадим возможность это сделать. Оскверняли Шримати Радхику, говорили, мы единственные целомудренные женщины в этом раджа. Тогда, когда Джатила и Кутила попытались, то ни одна капля не осталась в этом горшке. И все врачеваси видела, что самые целомудренные женщины в раджа — это Джатила и Кутила. Тогда позвали Шримати Радхарани. И пометуя Шьяма Сундаре, она стала выполнять эту задачу. Она сказала, если кроме тебя я никого не приняла в своем сердце, то тогда эта вода не должна никак вылиться из горшка. И тогда, когда она налила воду в этот горшок и поднесла ее, ни одна не вылилась из этого горшка. Тогда все Браджаваси начали श्याम सुंदर का स्नान कराया गया, फिर राधा कृष्ण का बुखार सही हुआ। इसलिए यहाँ पर ये खेलन बने हैं और इसको पास में затем он принял омовение той самой водой, и вся головная боль прошла. Когда только пришел Мадхва Махарадж, Мадхва Махарадж, они все приходили с Гурудевом. Тапаванда — это место, где гопи совершают тапассию. Катьяни — это другое, и Тапаванда тоже они различаются друг от друга. Когда Кришна, он удовлетворенный, дарует благословение гопи, что вместе
कसरत जहाँ पर किया था, जहाँ पर मल्ल युद्ध किया था, वहीं पर Кришна и Радхика, они боролись друг с другом. Хашрот. ललिता विशाखा Здесь баньяновое дерево, где Кришна, он играл сакхами, и пришла Лалита Вишакха, и спросила, что вы делаете? Мы всегда сакхи сказали, что только великий рестлингом заниматься, а вы пастушки. Как вы это можете делать? Но всякий знаете, кто наши? Это Кишори Радхарани. Тогда давайте сделаем так, что они сразятся и увидим, кто кого победит. Когда Кришна услышал, что я должен бороться со Шримати Радхарани, только услышав ее имя, его стало тело трястись, а Мадхумангал спросил, что с тобой происходит, о Канагая, почему ты трясешься, ты же наш лидер, если тебя победят, то это будет оскорбление для всех нас. Но Радхика, их лидер, еще даже не пришла, а ты уже трясешься от страха. Тогда Кришна говорит, я не знаю, что происходит в моем сердце. Услышав имя Радхики, он стал весь трястись от страха. И Мадхумангал сказал, ну-ка встань должным образом. Тогда Шримати Радхика пришла и только посмотрела на Шри Кришну. Кришна упал в обморок. केवल राधा रानी की एक कृपा कटाक्ष से ही श्याम सुंदर गिर पड़े वहीं पर, और जितने वहां पर सखिया थी ना, बड़े जोर से ताली बजाई. И все саки начали хлопать в ладоши. Харибол. कसरत स्थान है, इसलिए हम लोग बड़े सौभाग्यवान हैं जो कि गुरु वैष्णव को अनुगत्य में, अगर माधव महाराज का आशीर्वाद होगा तो एक बार वहाँ ले जा सकते हैं, क्योंकि И мы такие удачливые, что пришли в это место. 20 बस होती थी, इसलिए वहाँ नहीं जा पाते थे. बार एक बस है, वो जा सकती है, उसको पास तक वो जा सकती है. Если Махарадж будет милостив с нами, то мы можем пойти в Кашроты, потому что у нас всего лишь один автобус, это место очень близко, и мы в течение многих лет туда не ездим. Там один автобус у нас всего, и он может туда проехать. Потому что обычно там ездим на 15 автобусах, это невозможно в такое укромное местечко поместиться. Харе Кришна. Говорится, что без голода беджанности никто не может совершать баджан, поэтому сейчас все голодны, мы не должны опоздавать. Тот, кто Ачаман в Ямуне не совершил, мы сейчас поедем в Чиргхат, и там можно сделать Ачаман. Сейчас я произнесу одну шлоку, и после этого можно принять прасадам. Вы сейчас услышите потом секреты шлоки от Ума Диди. শুনুন, নতুন এটা নতুন শ্লোক, এটা শুনেছেন কখনো? সেটা বলতাম যে প্রাতঃস্নায়ী নরকম জাতি, এটা আগে বলেছিলাম, এটা নতুন এইবারে বলতে परस्त्री दर्शने पुण्यम, पराया स्त्री को दर्शन करने पर पुण्य होता है, और кто-то получает пунью, смотря на других женщин и прикасаясь к другим женщинам, все грехи уничтожаются, а целовать чью-то жену, это так приятно, а обнимать чужую женщину, то это очень благоприятно. И что за шлока такая? Есть Ганга и Муна, две при Шри Кришне. Увидев Ямуну и Гангу, только лишь увидев их, то человек получает пунью.
спарсане папанасанам, спарса карне ва папнас. Становится благочестивым. А если вы прикоснетесь к Ганге-муни, то все грехи уничтожены. А если вы ачиман совершите, то вы получите удовольствие. А если вы примете омовение, то это то же самое, что обнять их, и вы получите мукти. Вот это вот чужие жены, Ганга-ямуна. Враджа Гопи, они принимали омовение в Чиркхате. Сейчас мы примем просадом. आज हम आ रहे थे, हमको ब्रजवासी पकड़ लिया। बोले बाबा कलेमा करके जा। तो बोले देखो, ऐसे बोल फटाफट लगाओ, देर किससे कर रहे हो? बोले बाबा प्रसाद पाके जा। बोले नहीं, हमारे बहुत लोग हैं। अरे बाबा Раджаваси мне говорили, прими просадом. Я сказала, я занят. Тогда эти люди сказали вначале, ты должен поесть, а затем уже всеми остальными делами заниматься. Тогда что я собрал Мадхукари и увидел йогурт. И так был, есть Махарадж, ему очень нравится йогурт. И он говорил: о Махарадж, ешь йогурт. Он самый настоящий амрита, нектар, никакой короны. श्री राधे, यहाँ पर बिहार वन में 1100 काउज, 1100 गाय हैं नंद वंश की। इनको इतना पूरा थोड़ा Что говорит нам этот садху, нам не переводит, к сожалению, но что-то о своих коровах, походу. Да. Каусева. Рады, Харе Кришна. Сейчас будем принимать прасадам. Там бананчики уже были видны. Лайн кардобетон. Совсем линию, говорят. Снимаем просадик или что? उसको प्लेट ले लिया, वो तो और ले लिया। This is yours? Yes. Let's go there. Полин, их надо согнуть вот так. Убери. Видите, как просад принимают, блин. Я как просад принимаю. Я же немножко... Ладно. Так, что я хотела? Я хотела... हम खाने के लिए जा रहे हैं। दीदी आप चलो गाड़ी में चले जाइए। दीदी आप पसंद नहीं पाए। Дальше, да? Дальше получше. Смотри, вот полосатый такой уворачивается. Что творишь? Ой, состав какой-то. Ладно, пойду сяду тоже. А, вот сюда сяду.
मम्मी दे दिया सब Сказать, как что там у нас есть новое. Так вот. В принципе, могу просто поставить камеру и показывать, как идет вайшнава. अरे ये प्लेट किसका है? वो एक्स्ट्रा मार दी बची मिल गया। I don't want it. और ढाला महाप्रसाद जी वो डिब्बा रह गया गड्डी में डिब्बा लाई थी ना वहाँ खिला देंगे वहाँ तपोवन पे खिला देंगे पानी ले आ विजय सब्जी तो अरे ब्रो इधर ना इधर
अरे ड्राइवर लोग आते हैं उनको देखो ड्राइवर को ड्राइवर देखो अरे ब्रो इधर ला ए हरिओम ड्राइवर को ड्राइवर को मुराद तुम दिया नहीं फोन किया था आपको बंद अलग करना है आपका बंद अलग अलग कमरा देंगे और सबको ये कर देंगे जैसे 4 दिन 7 8 9 10 11 आ जाएंगे सुनो और इधर में जाएंगे तो बहुत मिल जाएंगे उसमें आप मिल जाएंगे बड़ा कमरा देना पड़ेगा आपको बड़ा कमरा आपको छोटा कमरा देना तीन सामने एक साथ में 303 सामने 303 के लिए बोल रहे हो बहुत लोग मिलना है ना उसको बड़ा कमरा उसको चाबी दे दीजिए और 2 दिन 4 दिन की बात है क्या है कोई भी हो ड्राइवर को दिया खिचड़ी
Ну, в общем, вот так вот мы уже заканчиваем Хранить просад. Вот у меня от Гурудева. Даже не знаю, что это, кстати. Бимбо? Нимбо?
кстати, не парится и похоже приводы. В общем, спасибо всем преданным, которые оставались вместе с нами. Так мы приняли просад. Будем отправляться дальше. Рады.